2014 года. Сегодня мы поговорим о значении и происхождении имени Карина. В переводе с латинского это означает «управляющая кораблем» или «ки корабля». В России это имя снова появилось в годы освоения Севера, когда полярники дали его девочке, рожденной на зимовке в Карском море. Отсюда и новый смысл – Карина, рожденная на Карском море. А сейчас прослушаем произведение о Карине из уст прекрасных лауреатов конкурсов поэзии. Откуда ты пришла, Карина, чудесная такая? Из дальних призрачных морей, со словом «дорогая», от ярких бусин карих глаз, от ягод спелых, сочных. Пришла ты сделать лучше нас, мы это знаем точно. Судьба была ко мне добра и оказала мне услугу, с рождения подарив подругу тебя, любимая сестра. И с той младенческой поры я одинокой не бывала, ведь я всегда осознавала, я не одна, мы две сестры. Когда ты в шутку или всерьез хочешь закричать «Спасите, сос!», коль спасаться будешь при пожаре, пусть спаситель будет на Феррари. Если соберешься вдруг тонуть, Кадиллак тебе проложит путь. Ну а заблудившись в темном лесе, жди, приедет друг на Мерседесе. Словом, пусть спасет тебя Карина, очень состоятельный мужчина. С днем ангела тебя, Карина, пусть сердце радостно тревожит признание, как ты любима. Все невозможное возможно, жизнь кажется чудесным сном, и нет печали об улом. Пусть годы чередою мчатся, всегда в мороз и в летний зной, тебе желаю оставаться красивой, стройной, молодой. Среди прекраснейших имен стоит особняком Карина. Оно, как светлый детский сон или приятная картина, где солнце, море и песок, ласкающий берег волны, где легкий свежий ветерок на яхте паруса наполнил. А пожелать хотела б я в твой день рождения, Карина, чтоб жизнь дальнейшая твоя напоминала ту картину. В этот день хочу поздравить тебя, Карина, ведь сей день только ты должна собраться и ударить по гонгу радости, мечты, успехов дома, на работе. Я пожелаю в именины, пусть открываются ворота перед тобой, моя Карютик. Нам Каринка славная душа, прекрасной женщиной пристала, гостеприимно хороша и в странах двух своей стала. Хоть расстояния большие, везде родные и друзья, подарки дарит всем такие, что год опомниться нельзя. Ты далеко, но сердце рядом, сегодня чувствуем тебя, за то, что всех ласкаю взглядом, за душу полную огня. Йод! Счастливый. Буратино. Не Мальвину, а Карину. Поздравление для девушки Карины, сказочно красивой, как восторг. Если и не быть тебе актрисой, покоришь и запад, и восток. Будешь ты милее чайной розы. Все признают, как она мила, и забудешь, что такое слезы, и не вспомнишь грубости и зла. В этом даже и не сомневайся. Помни, у тебя все впереди. Чаще пой, все время улыбайся, и победно по земле иди.